Да? Скрипт продаж для продажи строительных услуг, либо каких-то либо других. В топку скрипты продаж, на самом деле я переслушал миллион этих разговоров по телефону менеджеров, дают, подумай, подпиши, еще что-то, это работает, скрипты такие работают, скрипты такие не работают. Скрипты работают, если у вас крупная компания 3-5 менеджеров. Если вы сами продаете, либо у вас один менеджер, вам просто нужно с ним подружиться и ему передать свой формат мышления. А формат мышления классной компании стартапера молодой, это узнавать, кто на той стороне телефона. Ну, кто он, как бы, как он себя живет, кто у него дети, какой он дом хочет, какие у него мечты, какие желания. Просто, ну, пообщайтесь по-человечески. Вот эта вся вещь, вы позвонили в компанию такую-то там, или мы там лучше 50 лет строили. Нафиг, ребят, просто мы строим, да, мы классные. А вы что хотите? Ну, понятно. А вот сколько вот денег? Знаете, вот в вашем бюджете я вот попробую, сейчас вот такая идея есть, такая есть. На самом деле маловато. Если вы добавили чуть-чуть хотя бы там, искренне поговорите с клиентом и в топку эти скрипты. Когда вы искренне разговариваете, мы сейчас запуская компанию SoundLoft, да, я там 5 раз обанкротился. И запускаю SoundLoft, и у меня получается, мне люди поверили. Я разработал новую технологию, собрал офигенную команду и говорю прям клиенту, знаете, у нас стартап, мы ни одного такого дома не построили. Готовы сделать скидку всего лишь 20%, потому что все-таки мы заработать тоже хотим. Они говорят, да, а вот так и вот так. И мы общаемся час, полтора, и у меня сейчас заказали 3 дома. Друзья, ну это, блин, это же трэш. А вы уже строите, вы с опытом, вы как бы молодцы, и вы думаете, у вас так не получится? Человек покупает у человека. Скрипт в топку, разговор искренний, вот что работает.